Дорогие мои, доброй тихой ночи. Проходите ближе к огню. Плед выше к плечам, чашка в ладонях, свет мягче. Я, Северин. Сегодня у камина долгий путь по холодным берегам, заброшенные маяки севера. Фонари для тех, кто возвращается. Будем идти не спеша. 30-40 минут живого рассказа. Развернем истории 6 маяков, заглянем в дневники смотрителей, услышим ветер в линзах Френеля, поймем, зачем люди зажигали огонь для тех, кого никогда не видели, и соберем домашний ритуал маяка на ночь. Перед началом поддержите наш дом у камина, подпишитесь на канал «У камина» с Северином, нажмите колокольчик и, если откликается, напишите в комментариях, какой свет помог однажды вернуться. Лампа в окне, фонарь на платформе, огонек телефона в темноте. Я читаю. Это и есть наши береговые огни. Сделаем мягкий вход. 1. Вдох прохладой. 2. Выдох длиннее. 3. Плечи ниже. 4. Взгляд мягче. 5. Ладонь на сердце. Я здесь. Пойдем. Соловецкий архипелаг. Фонарь Григория. Свет — это обещание. Слышите? Скрип узкой винтовой лестницы, смоленый запах, шепот фитиля, как дыхание птицы. Конец XIX века. Смотритель Григорий, бывший солдат, служит на деревянном маяке близ Соловков. Его жизнь как маятник. 7 дней, обходы, смазка, шестеренок, чистка стекла. 7-й — большой подъем, керосиновая лампа, линза Френеля, запись в журнале. В кармане фотография жены и сына с прошлой навигации. Григорий говорит с маяком как с живым. «Поднимайся, старик». В пургу он надевает овчинную безрукавку, завязывает пояс, берет жестяную лейку с керосином и тряпку. На площадке 3 дела. Стекло, линза, фитиль. Если спешить, сажа станет матовой повесткой, и свет потолстеет, потеряет дальность. Он не спешит. У него есть профессия терпения. Раз в месяц Григорий чинит час светового аппарата, пружина, гиря, цепь, чтобы лампа вращалась и давала сигнальный ритм. Моряки узнают маяк по рисунку вспышек, как голос друга. У Григория голос короткий. 2 коротких, пауза, длинная. Однажды ночью шторм перевернул рыбацкую шхуну, и матрос, добравшись до камней, нашел тропу по тени огня. Если бы не фонарь, я бы не услышал, где берег. Григорий молча кивнул и потом записал в журнал. Свет — это обещание, здесь кто-то ждет. Он не видел ни одного вернувшегося дома моряка. Маяки смотрят в сторону, противоположную дому. Но его свет делал дома возможными. Сцены, которые держат, ветошь в керосине. Григорий протирает стекло кругами, будто выправляет чужую судьбу. Не спеша, без царапин. Запах смолы. В ночь смолу добавляют к фитилю. Тогда пламя держит ветер. Тетрадь. В тетради вместо «сегодня дуло» «сегодня вернулся один». Сторонний человек назвал бы это сентиментальностью. Для Григория — статистика. Тереберский мыс. Инженер Петр. Когда гаснет станция, остается рука. Начало 1920-х. На Тереберке новый маяк, электрический. Инженер Петр пришел из путейцев, верит в ток, схемы, график проверок. Смена эпох свалила старые керосиновые фонари в чуланы, но Петр тайком восстановил один и держал наготове, на случай тьмы. В эту зиму как раз случилось. Обледенели провода, отключилась подстанция, автоматика ослепла. Ветер сорвал створки, стукнул по лестнице, заглушил крики. Петр выволок вьючный ящик с линзой, достал старую лампу, на коленке проверил уплотнение, ладонью прикрыл фитиль от ветра, у старших лопатка, и пальцы расписаны ожогами. И поставил лампу прямо на бетонный зубец парапета. Чтобы усилить свет, подвесил 2 отражателя на проволоке. Получилось криво, но дальность выросла на милю. Моряки потом рассказывали, будто новый маяк зажгли, ниже обычного, но живой. Петр записал в журнал. Свет — это не технология. Свет — это рука, которая не опускается, пока не увидит ответный огонь.
Наутро пришли ремонтники, привели станцию в чувство. Но в чулан Петр больше не спрятал керосин. Держал рядом не из недоверия к электричеству, из уважения к темноте. Сцены, которые держат. Пальцы над огнем. Кожа у инженера на руках. Карта прошлого. Ожоги, ссадины. Все во имя видно. Отражатели на проволоке. Ветер звенит в них, и этот звон, как метка. Человек здесь. Короткая запись. Зажжен в 01:13, погашен в 07:42. Видимость 3 мили, спасен 1 сон на берегу. Остров Кильдин. Анна. Разжечь огонь и испечь хлеб — это одна профессия. 1930-е. Кильдин — почти закрытый мир, облезлая беленая башня, домик смотрителя, радиобудка, сарай с дровами. Анна, вдова матроса, приняла маяк, потому что там тепло детям. Тепло — это не температура, это структура дня. У нее 3. Старшему — крылья из досок. Средняя — читает вслух бумажки из упаковок. Младший — засыпает на руках у огня. Анна зажигает фонарь одинаково нежно, как ставит хлеб. Поправляет фитиль, греет лупу линзы, чтобы та не плакала, проверяет вентиляцию, закрывает притворы. Маяк — как печь. Если соблюдать ритуал, свет будет вкусным, ровным. Если спешить — горчит. Она ведет журнал иначе, чем мужчины. Ветер с солью, лед ломится, кот пришел. Кот черный, как корабельная сажа, после шторма, гость без имени. Он стал знаком. Если растворяется в темноте у самой двери фонаря, неделя будет тихой. Однажды зимой радиостанция молчала. Девочка читала «Незнайку», мальчик строил из щепы башни, а Анна писала письмо начальству. «Прошу прислать стекло фонаря, трещина пойдет дальше». Ответ пришел через 2 месяца. Заменить летом. Тогда она вырезала из старого стекла заплатку, промазала олифой, прижала рейкой. Не учебник, но держит. Весной стекло сменили. До сих пор в архиве маячной службы есть письмо Анны с засохшей олифой на полях. Сцены, которые держат хлеб и свет. 2 руками, одна к фонарю, другая к тесту. Одинаковый жест. Кот — феникс. Животное, которому тоже нужен огонь, не только тепло, еще и знак. Письмо с олифой. Жизнь оставляет следы на бумаге, на стекле, на сердце. Мыс Челюскин. Братья Ивановы. Термоевангелие. 1950-е. Северо-восточная кромка Земли. Автоматический маяк. В корпусе и башне дышит батареями и эфиром. Братья Ивановы, технари, ведут холодный журнал. Напряжение, емкость, частота, сопротивление. Но мороз, 50 degrees, разговаривает иначе. Щепотка металла к коже, боль, дыхание в балаклаве, инеем. Ночью оборудование уснуло, батареи пали, автоматика провалилась. Радиобуй молчит. На морском горизонте огни нетерпения. Братья тащат сухие щепы, разжигают маленький кухонный костер у цоколя. Греть не людей, железо. Оборачивают генератор одеялом, как больного, щупают проводку, щелкают льдинки на контактах иголкой. Руки в брезентовых рукавицах, пальцы в шерстяных, под ними еще слой. Они разговаривают с железом, как с коровой. Ну, моя хорошая. Когда автоматический огонь просыпается, он кашляет 3-4 раза вспышками, потом берет ровную ноту. В журнале сухо. 0017 восстановлено. 0023 оптика в норме. В их сердцах праздник без шампанского. Мы вернули глаза берегу. Сцены, которые держат костер для железа. Огонь, который греет не людей, знание, что вещи тоже живые. Иголка и лед на контактах. Музыка маленьких побед и щелчков. Кашель огня. Первые сбивчивые вспышки, как детский плач. Потом дыхание. Мыс ходоновистый. Николай. Дневник в линзе, 1970-е. Николай — блокадный мальчик, ставший маячником. Он собирает записочки, маленькие, как таблетки памяти. «Оля, я вас жду. Сегодня в 23:14 звезда моргнула. Ветер с горечью». Он прилепляет их в пустые места под рамой линзы,
Бумажные родинки, которые исцарапает время. Моряки, заходя смазать шестерни, иногда оставляют свои. «Саша, дойду. Лена, не сердись. Мам, я жив». Башня превращается в собор тихих голосов. Однажды пришла девушка с красной шалью. Николай сначала отвернулся. Оля не вернется. Девушка сказала: «Я привезла письма от тех, кто не умеет писать. Люди в море умеют смотреть на свет, но не всегда знают, как сложить слово. Позвольте им остаться здесь». С тех пор связка джутовых записок висела на гвоздике под линзой. Маяк стал почтовым ящиком для невысказанного. Николай однажды сказал: «Огонь — это то, что слышит и не судит. Сцены, которые держат. Записочки-родинки. Бумага, освещенная изнутри, становится прозрачной, как души, когда их не стыдят. Красная шаль. Точка цвета в черно-белой жизни. Фраза «не судит». Свет не спрашивает паспорта. Мыс Кикура. Юрий энтузиаст. Раз в год светится. 1990-е. Наши дни. Кикура, бетонная башня с выбитыми стеклами, ржавая дверь, лестница с 90-й ступенью, опасной, поскольку треснула. Электричество отключили, связь, по случаю. Юрий, художник на пенсии, приезжает летом с друзьями. Привозят канистры, мешки со стеклопластиком, краску и банку керосина. Их не спонсируют, они сами себе маячная служба. Они заделывают трещины, натирают с ржавчины, вставляют в оконца акрил, чтобы ветер перестал сквозить. А ночью зажигают старую лампу. На минуту или час, как получится. И сидят на площадке, слушая, как свет разговаривает с облаками. Картина Юрия «Ночь, когда маяк дышал». На холстах не техника, скорее молитва. Мазок тьмы, мазок света, узкая линия горизонта. Картины покупают. Выручка идет на следующую канистру. Он смеется. Даже мертвый маяк достоин одной ночи в году. Раз в год кикуринский свет ловят шкиперы. Не потому, что он сильно нужен как навигация, а потому, что он отвечает. Кто-то на берегу помнит. Сцены, которые держат. 90-я ступень. Ритуал. Здесь всегда медленней. У любого дела есть опасная ступень. И ее надо знать. Мазок света. Как будто кистью по черному одна единственная полоса, и все оживает. Ночной чай. Этим чаем греют не горло, сознание. О чем поют маяки? Свет, профессия и обед. За час на северном ветру понимаешь простую вещь. Маяк — это не про романтику, это про дисциплину, а дисциплина — это про любовь. Любовь — не чувство на обложке, а тысячи крошечных действий. Вытереть стекло, подтянить гайку, записать время, не нарушить ритм. Маяки поют об этом, а люди, помните, что ваш огонь нужен тем, кого вы не видели и не увидите. Слушатели приходят и уходят, корабли тоже. Свет остается, если вы его держите. Сторожи света, как и мы, устают. Но в дневниках никогда нет фразы «не хочу». Есть в 00:40 пурга. Есть в 03:10 свет держится. Есть утренний чай, сладкий до смешного. Профессиональное счастье не в аплодисментах, а в корешке тетради, где, как в тихой бухгалтерии, сложены тысячи ночных «да». Ритуал маяка на ночь. Большой, на 7-10 минут. Сделаем вместе. Прямо сейчас, чтобы история не улетела дымом. Подготовка. Погасите все источники света. Оставьте один, лампу, свечу. Поставьте ее на уровень глаз. Это ваша линза. Дежурство 1 минута. Сядьте рядом. Скажите шепотом: «Зажигаю свой маяк». Смотрите на свет, пока дыхание не совпадет с ровным мерцанием. Обход 2 минуты. Пройдите взглядом по кругу. Стекло — ваше внимание. Линза — ваши ценности. Фитиль — ваша энергия. Отражатели — ваши связи. Спросите, что запотело, что коптит, что разболталось. Запись. 1 минута. В блокнот 3 строки. 00, что держу. 00, что гасну. 00, что благодарю. Сигнал 2 минуты. Закройте глаза. Представьте темный горизонт. Произнесите имя человека,
которому сейчас нужен свет. Скажите: «Вижу». Жду. Откройте глаза, посмотрите в лампу, как будто посылаете вспышку. Смена 1 минута. Выпейте 3 медленных глотка воды. Скажите: «Достаточно, спасибо, я здесь». Погасите все, кроме одного ночника, пусть он будет дежурным. Этот ритуал можно носить как готовую смену, как у маяка. 1 минута, ничего, 7-10 минут, свет. Домашние, маячные привычки на неделю. Понедельник. Стекло. 5 минут на очистку одного окна, физически или метафорически. Экран — рабочая поверхность. Чистое стекло — дальность. Вторник. Линза. Сформулировать одну ценность коротко. Не врать, не шуметь, доводить. Повесить бумажкой у лампы. Среда. Фитиль. 20 минут сна, тихого хода, еды, без экрана. Фитиль, если не подпитывать, дает капоть. Четверг. Отражатели. Позвонить одному человеку, который усиливает ваш свет. Сказать одно спасибо. Пятница. Журнал. 3 строки в блокнот. Факт, чувство, шаг. Это и есть запись смены. Суббота. 90-я ступень. Сделайте одно дело медленнее обычного. Именно на том повороте, где чаще всего спотыкаетесь. Воскресенье. 1 раз в год светится. Маленький, несвоевременный добрый жест. Не надо, а для. Маленькие истории искры, чтобы огонь держался, маяк-слухач. Старый смотритель на Белом море отличал тип корабля по звуку сирены. Однажды ночью сказал: «Не наш». Через час причалили норвежцы и удивились. Как вы узнали? Он. Свет слышит тех, кто идет к нему, и тех, кто идет мимо. Внимание — это второй огонь. Гвоздь под линзой. На одном маяке заметили слабую вибрацию. Оказалось, маленький гвоздь под линзой ослабил крепеж. Его убрали, дальность выросла. В жизни гвозди мелкие обиды и недосказанности. Вытащишь — и свет дальше. Короткий бой. Молодой техник ругал себя за мелкое. Протер стекло. И что? Старший ответил: «Сегодня 5 лодок увидели берег на полмили раньше. В этом и есть война света». Для тех, кто слушает до последней искры. Я знаю, что среди нас море без моря. Люди, которые каждый день возвращаются из холодных задач к своим домам. Маяки не выдают грамоты. Маяки ничего не добиваются. Они просто делают, чтобы другие могли добираться. Если откликается, напишите в комментариях 3 вещи. Кому сегодня нужен ваш огонь? Что будет вашим стеклом, линзой, фитилем на завтра? Какой маяк из истории? Григорий, Петр, Анна, братья Ивановы, Николай, Юрий стал вашим. Пора ставить печать на письме ночи. Подтяните плед к плечам. Посмотрите на пламя. 3 вдоха. Выдох длиннее. Ладонь на сердце. 5 ударов. Я здесь. Прошепчите: «Зажигаю свой маяк». Достаточно. Спасибо. Я здесь. Если этот долгий путь сделал ночь мягче хотя бы на полтона, поддержите наш дом у камина. Подпишитесь, нажмите колокольчик, поделитесь этой историей с тем, кто сейчас ищет берег. Пусть ничто не исчезает, кроме усталости. Дом, тепло, свой путь. И свет для тех, кто возвращается. Дорогие мои, огонь держит ровный, теплый жар. Значит, север просит еще немного пути. Останемся и продолжим наш долгий ночной ход вдоль берегов. Заброшенные маяки, люди, которые держали свет, и то, как их тихие профессии возвращают нас к себе. Плед выше к плечам, чашка в ладонях, выдох длиннее вдоха. Я Северин. Пойдем дальше. Еще 3 маяка, еще больше человеческих голосов и новая, углубленная версия ритуала маяка на ночь. Сделаем вход. 1. Вдох прохладой. 2. Выдох длиннее. 3. Плечи ниже. 4. Взгляд мягче. 5. Ладонь на сердце. Я здесь. Пойдем. Линза, которая плачет. Мыс, святой нос. История реставратора Гот. Когда в музее стали забирать маячные линзы Френеля, для многих башен стал осиротевшим.
В мастерскую на берегу привезли разбитую линзу, куски толстого стекла, в каждом мороженая слеза. Реставратор Марта не мореход, но тоже смотритель, только дневной. Она собирала свет, как мозаист собирает иконы. Неделями она шлифовала сколы вайлоком и пастой, подгоняла сегменты, искала правильный угол, чтобы луч не ломался. Ночью Марта иногда оставалась одна и зажигала маленькую лампаду в центре кольцевого стеклянного органа. В полумраке мастерской лучи расходились по стенам, как невидимая музыка. Она шептала: «Плачешь? Значит, жива, но будем светить». Когда линзу отвезли обратно и вставили в башню, навигаторы заметили: дальность выросла на милю. Марта записала у себя на листке: «Свет — это ремесло должных углов». Человек со стороны скажет: «Сухо». А мы с вами знаем, это признание любви. Сцены. Войлочная буря по стеклу, рука гладит рану, чтобы та стала прозрачной. Проба луча в мастерской, бесшумная органная музыка света. Сухая запись, дальность +1 миля, как улыбка, которая не просит аплодисментов. Фонарь в тумане. Остров Верхний. История туманного горна. Есть дни, когда свет бессилен. Туман стирает картинку мира на белую кость. Тогда говорит звук. На Верхнем острове старый туманный горн работал от компрессоров. У-у-у! Длинный густой зов, от которого вибрировала перильная труба. Смотритель Тимофей ненавидел ложные срабатывания, но любил правильный туман. Видишь 3 метра? Слышишь на 3 мили? Однажды горн замолчал. Компрессор заел, свисток забит соляной коркой. Тимофей сорвал перчатки, нагрел в ладонях болты, отвел головку свистка в сторону, провел ножом по соляному камню, и горн снова запел. Через полчаса капитан траулера отстукал в радио. Голос слышал левее курса, так и взял. Туман — это когда свет заменяет звук, а уверенность — аккуратность. Тимофей потом написал мелом на дверце шкафа: «Когда не видишь, слушай». Сцены. Соленая корка на свистке. У каждой тишины есть физика. Трубный голос маяка, низкая нота, которую чувствуешь грудной клеткой. Меловая надпись: «Слушай, инструкция жизни на все». Берег без людей. Лодочная станция «Молчанка». История самодельных огней. В 1990-е многие береговые станции опустели. На Молчанке местные рыбаки сами поставили псевдомаяк. Железный каркас, банка из-под краски, внутри парафиновые свечи. Свет не для мореходных карт, для своих. Знать, где станцию не смыло, где можно укрыться. Дежурили по совести. У кого лодка на берегу, тому и зажигать. Зимою ставили стеклянный бутыль, лето — отражатель из старого зеркала. Однажды ночью началась чистая белая. Снег валил стеной. Мальчишка Федя, которому поручили зажигать, побоялся идти. Мама спала, ветер ломал забор. Он украдкой вынес банку, прикрыл полой куртки, добежал, поставил, поджег. Вернувшись, спрятал теплые пальцы в варежки и заснул на табурете. Утром старики сказали: «Федя — смотритель. Должность без приказа, но с величайшей оплатой. Есть кому вернуться». Сцены. Банка-картридж с парафином. Маленькая, но горит. Детский страх и взрослый поступок маяки воспитывают не речами. Утренний совет стариков. Слово «смотритель» как благословение. Книга маяков. Архивист без моря. Есть люди, которые никогда не стояли на площадке под ветром, но держат свет по-своему. Архивист Данила собирал дневники смотрителей, тетради в брезентовых обложках, списки проверок, личные полоски бумаги, где под 0043 проступали «Сегодня снится берег». Он склеивал корешки, оцифровывал, подписывал места, переписывался с семьями, чтобы вернуть тетради тем, кто может читать их как письма. В одной семье
внучка впервые услышала голос своего прадеда. В 07410 лед поет. Девочка положила ладонь на страницу и сказала: «Теперь у меня есть маяк». Данила шутил: «Я посмотритель тишины бумаги». Но он делал больше. Он возвращал видимость тем, кого давно смыло временем. Когда одна башня рухнула от старости, в местном доме культуры сделали выставку из ее тетрадей. Люди стояли у витрин долго, как у огня. Это и есть огонь после огня. Сцены — капля засохших чернил на 0,410, как замершая вспышка. Пальцы внучки на хрупкой бумаге — наследие как свет. Зал с витринами, вся деревня собралась на маяк, которого больше нет. Маяк внутри. История медика, который не зажигал фонарь Антон, фельдшер на северном поселке. Он видел больше темных подъездов, чем океанских горизонтов. Но в городке его звали Маяк. За то, что ходил по домам в снегопад, за то, что держал ключ от аптечки ночью, за то, что на бумаге его смена кончалась в 20:00. А на деле, в любое нужно, своим пациентам он говорил: свет — это не романтика, это график таблеток, измерение сахара, звонок в пятницу, когда одиноко. Однажды вьюга разметала провода, и деревня погасла. Антон зажег свечу в окне и повесил на дверь записку: «Я здесь, стучите». За ночь к нему пришли 4: пожилой с давлением, молодая с приступом паники, ребенок с жаром и соседка, которой была нужна просто чашка горячей воды и разговор. Утром провода починили. Антон снял записку и положил в карман. Дежурная. Свет — это не всегда керосин. Иногда это чья-то дверь, на которой можно прочитать: «Я дома». Сцены. Свеча в окне, низкой дальности, но высокой человечности. Записка «Я здесь», 3 слова маячной службы в городе. 4 спасенных. Без газет, без шума, но с реальной дальностью. Углубленный ритуал маяка. 12 минут, смена наблюдений. Иногда ночи требуют большего. Не короткой вспышки, а дежурства. Давайте сделаем длинную смену. Раз в неделю. Минуты 0,2. Подъем. Погасите все. Оставьте один свет. Сядьте прямо. 2 длинных вдоха. Длинные выдохи. Формула намерения «держу». Минуты 2-4. Осмотр оптики. Выпишите на лист 3 стекла своего дня. Внимание, границы, доброта. Рядом по одному пятну, которое мутит. Решите, что протрете завтра. Минуты 4-6. Проверка фитиля. Спросите тело: воды, тепла, сна, пищу. Сделайте завтра 1 подпиточный шаг. Минуты 6-8. Отражатели. 2 человека, которые усиливают свет. Одно спасибо сегодня. Одно прощаю себе или другому, без спектакля. Минуты 8-10. Сигнальный рисунок. Придумайте свой голос на завтра. 2 коротких. Пауза длинная. То есть 2 маленьких дела, пауза, 1 большое. Запишите. Минуты 10-12. Погашение лишнего. Скажите: достаточно, спасибо, я здесь. Оставьте ночник. Лягте. Слышите? Свет дежурит без вас. Вопросы к вам. Журнал смены. Какой маяк сегодня встал у вас внутри? Марта, Тимофей, Федя, Данила, Антон или кто-то из прежних? Что будет вашим стеклом, линзой, фитилем завтра? Кому вы готовы быть надписью на двери «Я здесь»? Игровая смена. Оставьте в комментариях 3 строки журнала. Время, факт, спасибо. Это и будет ваш свет. Маленькие северные приметы. С юмором, но по делу. Если чай на площадке маяка остывает за минуту, не спорь с ветром, спорь с планом. Если кошка пришла до зажигания, неделя будет с хлебом. Если линза плачет, не ругай погоду, проверь теплую ладонь. Если люди зовут тебя маяк, не смущайся, просто держи график. Теплая печать и прощание. Дорогие мои, мы прошли сегодня длинный путь. От мастерской света до туманного горна, от детской банки с парафином до ночной записки «Я здесь». Все это один и тот же дом. Свет для тех, кто возвращается.
Давайте закрепим. Подтяните плед к плечам. Посмотрите на пламя. 3 вдоха. Выдох длиннее. Шепотом. Зажигаю свой маяк. Ладонь на сердце. 5 ударов. Я здесь. Произнесите. Достаточно. Спасибо. Оставьте маленький ночник. Пусть дежурит. Если этот длинный круг добавил тепла хотя бы на полтона, поддержите наш дом у камина, подпишитесь, нажмите колокольчик, поделитесь этой историей с тем, кто сейчас ищет берег. И оставьте журнал смены в комментариях. Время, факт, спасибо. По ним мы будем видеть ваш свет. Даже в самый туманный вечер. Спокойной ночи. Пусть ничто не исчезает, кроме усталости. Дом, тепло, свой путь и свет для тех, кто возвращается.